Всем привет, ребята, с вами я, Богдан, и сегодня я вам обещал снимать метель. Первая глава. Сегодня работа немного затянулась. Вы не обращайте внимания на рекламу. Мне пришлось возвращаться домой. Все, игра начинается, значит, открываем. Нужно Всё, выбираться так, отсюда. надо выбираться. Правильно. Так, где? Ага. Все, так, беру, быстрее. Так. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из колеи. Блин, ребята, сейчас сплю. Ребята, просто посмотрел это. Блин, снимается у меня видео или нет? Да и так понятно, что снимается. Все, зашел. Первый маньяк будет вот такой. Так, погоди-ка. Улыбающий. Что-то здесь не так. Я три раза посмотрел рекламу. Все. Показалось. Уходи. Я тоже ухожу. Так, включаем панель. А, блин, я же... Рекламу надо смотреть. Ходишь куда-то. Так. Бля, точно. Женщин там. Меня забанят. Я сейчас такое скажу. Я скоро в телеграм вам там скажу. Откройте дверь. Открыли мы с вами прекрасную дверь. Леса я проиграю, все. Это мой конец. Конец. Там где надо все заново проходить. Твою же мать! Так, давай. Давай это запускай. Берем. Закрываем. Всё так. Блин! Ща. Здорово. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Тебе показалось. Все. Так, я вот этот ящик проверял. А я сейчас типа... А, погодите-ка, смотрите такое. А правда, то она открывает дверь. Сейчас. Вот, видите маленькую щель? Открыть. И правда открывается. Да разработчик. Давайте вот этот открываем. Там встречается. Тут у нас можем ей закрывать. Я знаю, где палка. Можете написать. Я календарь возвращаю. Ребята, я придумал. Чё там, ребят? Бля. Ребята, сейчас. Кто это там шумит? Все, так. Так, все, так, бежим. Дверь закрыть. Так, закрылись. Так, ничего я забыл. Все, так. Я уже знаю метель. Вот, ребят,
зов. Кто-то другие будут. Всё. А сразу нельзя, что ли? Что-то здесь не так. Все так. Ходить. По-любому там дырочок будет. Ну, естественно. Я так знал. О, ребята, я придумал. Я придумал. Ага. Так, ребят, все. Мы спина. О, все так. Ну, вы слышите звук? Так, все так. Все, значит. Мы вызываем лифт. Лифт. Все. Черт. Какого черта? Давай. Гони свой уровень в шармангу. Стой. Давай, быстрее. А ну, живо открывай дверь. Я фиг тебя открою. Ты все посещай. Давай уже. Ну давай. Что ж ты? Как? Удачи. Ну, боже мой, что это? Что такое? Я понял. Где ты, черт возьми? Я понял. Бежим. Так, все, поздравляю. Друге была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. Почему тут К звездочки? часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. За окном Это машины водка. ничего не было видно. Была Да, блин! Меня сейчас это забанит. сильная метель. Все, спиддран. О, с первого раза! С первого раза, ребят. Сейчас скоро выберемся. Закрываю. Так, Нужно поскорее найти открываю. выход. Так, закрываю. Так, быстрее. Так, 4, 9 флеша. Все. Берем, закрываем. Ставим ручку, берем холодильник, берем, потом открываем, закрываем, потом ждем. Ля-ля-ля. Ведро, да, все, ведро, да. Нет. Давай. Блин, надо вот это. Давай, открывай. Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. Сейчас быстро буду. И наш второй монстр будет, то есть подел. Заяц доктор. Кто включил свет в ванной? Стоим просто сюда. Готовность! Нет. Задал. Вы знаете почему? Уже 100 лет уже прошло. Так, ну значит, знаете почему я все задал? Нужно поскорее найти выход. Потому что я забыл рычаг это положить. Это хорошо, да чё?
беру ведро, значит, закрываем. Да, можно закрывать. Проклятие. Ты что там шумишь? Берем, открываем. Так, берем. Можно открыть его. Так, Нужно вернуться обратно в камеру. ставим потом. И идем просто. Надеюсь, он Ой, ничего на не заметит. двери. Бля, когда он там, блин, будет, 100 лет уже, блин, пройдет. Что, я задохнулся. Так, да давай! Открываем, значит, тут открыто все. Идем. Идем, значит, сюда, потом сюда. Что-то нету. Открываем тупое, так открываем. Берем, раскрываем. Все, это сам опасный. У нас последняя попытка. Зачем я тут пришел? Я сейчас стою. Так, ставим вот это, все. Открываем. Берем воду, значит, берем, потом сюда. Берем чайник, закрываем. Да, можете не закрывать. Так, берем. Взяли. Так, открываем. Вот это закрывалось сейчас. Самый нужный моментик. Открываем и закрываем. Что за черт? Главное. Закрываем. Бля, куда? Шрек, блин, в деловой пошел. Пошли, блин. Давай. Все 100 лет пройдет. Бля, Кто открыл дверь в ванную? все. Тебе надо переходить всю игру. Да ладно. Или нет? Да ладно. А нет. Слава богу. Все, это последняя попытка. Знаете почему? Потому что это смерть. И ту смерть. Я весь в кетчупе. Значит, мы вот это открыли. Значит, мы выходим. Потом. А мы можем закрывать даже. Что там шумишь? Закрываем. Зачем я щупчик взял? Я знаю, что там будет. Давай. Кто это там шумит? Вот так вот, когда, блин. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Ребят, хотите посмотреть, что там? Я не хочу там смотреть. Ну, живо открывай дверь. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить Пора. мимо. Кажется, там, блин, будет, блин. Я уже, это... ребята, это не кровь, это просто кетчуп. Возьми. Ну, клубничка. Ну, клубники не все любят. Кетчуп. Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Я уже посмотрел.
представьте себе, вы представьте себе. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Давай, давай, Бегу. давай, давай, Вижу, думала, не выберусь отсюда. Изи-коточку. Изи-коточку. Все. Ребята, это вот этот ящичек, ребят. Ой. И следующий у нас... чего? Колд? Да, колд. Беря свои воды. Не дали. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Это 30 головы. Ну не голова, блин, ее чудо. Все, уходи ты, а я хочу выбраться. Хочу выбраться. Так, что надо О, а где моя сосиска? А где моя сосиска? А что, я могу? Могу. Ребята! Не-не-не, я не буду так быстро ходить, потому что потом мне интересно будет. Какой у нас пароль? 498. 498. 498. 498. 498. Открыть. Там вот даже сейчас слов. Ребята, я чуть сделаю быстро. Ребят, я прошел игру. Да, я прошел игру. Я так ускорилась. Ой, можете не верить, можете не верить. Ну, я прошел. И... То есть не игру всю, блин. Хоть ты, блин. Переходим в следующую. Постоянные переезды. Не выходи, не Гуляй, гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы с... Мать упадет. Андрей, сами, но меня не трогайте. у меня накройте. Можем пройти на любую концовку, и на плохую, и на хорошую. Тише, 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 не блин. бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? Я буду на хорошую, и на плохую. Что там случилось? Ну, ладно. Я могу... Я знаю. Каким за дверью? Вот так людей пойму. Следующий Что у за нас шум здесь был? Дед Мороз доктор. Я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Ты хорош. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Я... Ну что, пришло время покончить с этим. Хе-хе. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Ни в чем не виновата. Я знаю. Ах ты подлец! Ой, Адель, можно иди. Скажи. Давай. Давай. Пока. Да все, я уже выиграл. Все, ребят. Если кому-то понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. И всем пока.